Сейчас люди все спускаются на сторону Майдана, на Майданной залажности, на Виче, которая на котором будет создана резолюция о ратификации о требованиях наших, к нашему президенту, к нашей власти мы, батальон Донбасс передал в секретариат президента. Секретариата президента прибежали прямо к нам на начало банковой. С дрожащими руками, с дрожащим голосом взяли это требование. И сказали, что передадут все президенту прямо сегодня. Так что мы спускаемся на Майдан, на вечер. Приезжайте все на вечер, потому что это все зависит от вас. Да, дружище. Алло, алло. Ну а какими? Это ну это было видно ла елки палки. Ну, ну а какими? Он именно так и брал, то есть. Ну что, что? ла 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 говорить не буду. Тебя плохо слышно. Алло. Все, давай, давай. На Київраді, до речі, поставлено питання на розгляд перейменування вулиці Інститутською вулицю Небесної Сотні. Героїв Небесної Сотні. тут вже. Наша руда колега. Зараз хочете вот так вот назвати цю вулицю, вулицю Інститутську, вулицю Героїв Небесної Сотні. Октябрьский дворец, который сейчас банкрот. Объявили банкротом Октябрьский дворец. Одна из наших. Баррикад, Львівська брама. Герої, які загинули на цій баррикаді. евро. Где нацелали? Кого они тебе конца давай отхожу. С Спалился, все, пошли, пошли. Не, не, я жду жену. А, ну, ладно. Ждёт жену? Старшина ждет жену. Все, иди, увидимся.